Это не первичник у меня? А, врач-педиатр. Но уже чувствуется боль там. Вот. Мы с Ксюхой приехали. Она уже негодует, тоже такая. За компанию со всеми орет. Где орет? Еще пока нет. Ксюха, как она называется правильно? БЦЖшку будем ставить. Многие не ставят, не знаю почему, но мы решили, как все положено, проставить. Чтобы уже в детстве всем переболело. А вот что тут.